Привет, Чеховка. Привет всем, кто собрался в этот праздничный и теплый день на День поэзии. Поздравляю всех с этим праздником. Прочту несколько своих самых свежих текстов. Солнце у мыса Рантау садится. Мыс, что иглы основания шприцу. Шприц наполняет зеленым и синим море, обрывы, леса, всю картину. Вспыхнули краски, померкли и дюны, дымкой окутало сизой лунной. Месяц рогатый, упрямый и юный, тянется к нитям орбит, будто к струнам. Музыка наша сегодня другая. Слышишь, барашки на бунах играют. Речка забава, как дева нагая. Шепчет, смеется и к пляжу сбегает. Вместе с аллейкой на мелях плескаться. Бьются вселенные с соли и кварца, дружно о камень, как мошки о панцирь. В русских домах и в домах иностранцах свечи зажгут от пилау до кранца. Волны. Пахнет морозом и брагой. Помни, все, что пригодно для сна, где вдоль берега хмурой дворнягой пограничная бродит весна. Воздух. Пьешь и напиться не можешь. Просто между косой рекой ветры шествуют, будто вельможи у циклона под левой рукой. Штормы. Френч по уставу и стрижку. Лес курфюршеский, бор строевой. Облаков санаторные книжки соберутся в балтийский конвой. Мы не воздух, не ветер, не волны, только жители сизых пустынь. Подышала водою и полно. Приземлилась, разделась, остынь. Колотит не ради забавы. Усталый рукой кондотьер, огрызком пахучей агавы наколку при всех, без портьер. Чернила впиваются в кожу словами живого письма. Над ним посмеяться не сможет надменная пава жена. Хозяйка морей и короны, инфанта моя госпожа, эскуда, солиды, дублоны, как листья над вами кружат. Вы деньгам не знаете счета, а я их клинком добывал, с тяжелой испанской пехотой, шагая за огненный вал. Сокровища, мутные реки, стекаются в дамский чулан, и падают навзничь ацтеки, и рушится теночтитлан. Легко обвиваете шею редком пламенеющих бус, но вымпелы черные реют, пираты громят Веракрус. Колония стала могилой, но вам эта смерть не к лицу. И вы улыбаетесь мило придворному фату-самцу. Дублоны, солиды, эскудо, копейки на карте лежат. Когда ты помоешь посуду, вдруг спросит моя госпожа.